Це програма «Джедаї» – єдине українське телевізійне шоу, де машини ремонтують за фотографією, а дороги лагодять за допомогою фотошопу. А ні, на дорогах ми конкуруємо з Укравтодором. Тим не менш, ми залюбки відповідаємо на ваші запитання на автомобільну тему і цього разу розповімо, чому на заправках, бува, бензин наливають не точно. А дійсно, чому, коли замовляєш бензин, скажімо, на 200 гривень. У чеку та на лічильнику сума трішечки відрізняється на пару копійчин менше, або що значно приємніше трішечки більше. Таке питання краще ставити фахівцю, який знає про цей феномен усе, так би мовити, зсередини. Юрій добрий день. Добрий день. Об'ясніть, в чому різниця між фактично оплаченими деньгами і сумою в чекі? Вона буває незначительне в плюс-мінус. В чому вопроси? Специфика отпуска топлива заключается в том, что его производит некий программно-аппаратный комплекс, в состав которого входит топливораздаточная колонка и кассовый аппарат. Кассовый аппарат дает сигнал на топливораздаточную колонку, какую сумму или какой литраж необходимо залить в данный автомобиль. Тут появляется наш любимый покупатель, и он иногда производит расчеты в разной форме. В первом случае он может заказать четкий литраж. Как правило, это круглая цифра, и тогда никаких вопросов ни у кого, ни, во всяком случае, за мою практику не возникало. Но бывают случаи, когда он производит заказ на какую-то круглую сумму гривна. И тут появляются нюансы, связанные с погрешностью вот этого программно-аппаратного комплекса. Предположим, покупатель делает заказ на 200 гривен топлива. Предположим, он заказывает А 95 супер, цена которого у нас на сегодняшний день составляет 22 29 гривен. Если произвести на калькуляторе с четырьмя разрядами несложный расчет, мы получим цифру 8,9726 тысячных литров. Но тут вспоминаем, что колонка имеет точность отпуска. Она соответствует второму разряду после запятой. Колонка видит только 10 миллилитров как в данном случае чисто арифметически кассовый аппарат округлит в литрах заказ на 200 гривен? Понятно, что он округлит до 8,97. Теперь произведем обратный перерасчет э, той команды, которая должен выдать кассовый аппарат на колонку, а сколько же и литров надо отпустить, согласно данного заказа, на 200 гривен. Мы получим цифру 199,94. Таким образом, обработав заказ на круглую сумму 200 гривен, округлив его до сотых литра, Кассовый аппарат. аппарат дает программу на колонку, что ей надо заправить согласно данного заказа 8,97 литра по цене 22,29. И сумма конвертируется до 199 гривен 94 копейки. Оператор обязан выдать чек на 199 гривен 94 копейки и сдачу 6 копеек. Операция закрыта. Отже, як бачите, усе нормально, усе чесно, ніякого криміналу. Заправляйтеся спокійно, не хвилюйтеся. Бензину у баку буде на усі гроші. Якщо щось і залишиться, требити решту.